они взяли, тележки да, э, и подключали. Вот да. ну, И грузили, ну, кран нашли, но все равно грузили кузов один, тележки не Тут вот уже проблема у этих, как же подключить. Но то Бог понял. Зашли, а там коллектор снятый на с дизеля. Или приморозили его, или, или знаю, знает, короче. Заглянули туда, там клапанов лопанул и Ну, никто его толком не это самое. Э -э комиссия пришла, ну, комиссия, сам по приехал приехал, посмотрели э -э вердикт, что будем делать, никто ничего не делал. Ну, тогда все хотят освоить бабки, по а что-то еще. А, мне а надо, провести ПР-3 ПР нормально. Да, Ребята, да вы хотя бы соберите, да, и запустите. Это стоит, что Вылезет, вылезете, вы понятно, Да. да. Включите, если его Индии у Нет. Погулу. Я, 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 все, Погулу.

он такой прям миловатый. Да, он там стоял. Да, если тут вас да. сделать, то нормальная тема. Но не Надо да. сделать. Так вот тут-то делать. Да. его, ну, я не понимаю, как можно на детстве его делать без базы какой-то. Ну, блин, даже с тепловозом тут делали, это же херня, какая-то покраска. Это чисто, да, губы доказывают. как я бы сам. Цехов нет уж никаких, ничего. Условий нет. Условия, это вообще, условия... да, Открытое депо. Да, при эксплуатации даже нету отстойник максимум да это была такая Да. я же помню те зимы все перевязываем и Нет. ночью ж время да. да а у легко должна быть хотя бы плюсовая температура плюс да, да, хотя бы хотя бы хотя бы хотя бы хотя то, кровь, -то. Это хотя это херня, когда приезжает. температура, когда бы хотя а там, а там под низом надувают вот такие а -а -а. прям кучугуры. я что-то иду-иду, осматриваешь подогонку, и как еблись именно брылынь льда. Да-да, знаю такое. Было у меня такое. когда ты так вот работал тоже. Приехали, что-то там... И заехали тоже на Кимпасе, на, на Канаву. На Труе, да? А? Да-да-да-да-да. полез же посмотреть. Ну, пока что переоделся, это самое полез. Как <laughs> зашли, как шкаф было. Ну. Да, ну, так, слава богу, и маленькая, потому что там на Hyundai есть места, там где кто то надувает капитально. Снег. А самое противное, когда у тебя что-то снег пошел, и все поезда приезжают ночью. У тебя 6 поездов за ночь. Этот дурачок вот так идешь, шлуешь туда. Я не плыть что-то. да, и быстро, что он не растает, он только нашел. Только -то, начинает. Начинает. Потом опять выезжает, опять замерзнул на У нас хотя бы есть такая культура обслуживания, я заметил. меня учили тому, ты вот что-то взял, дай положи. М -м -м. Если что-то не знаешь, лучше спроси. А тут же, ну, я друг в Свисарке был, там, в ее базе. Ну, вообще херня. Знаешь, не знаешь, ты специалист, иди работай. Да, да, -да. Да. что-то с дверью делали начинаешь, начинает, чтобы не закрывалась. и чуть-чуть засрали, там поезд пластик такой черненький был. Хотя поезд убирают, мы пришли, вытерли это все, отяжелили, чтобы оно было, ну, культура какая-то. Это правильно, да, да это да. культура работа, это все правильно. Они туда Ты пришел, и... убери за собой. Да, При, пришли, полтекло разобрали, все. Инструмент, что брали, разбрасывали, ты ходишь собирать, потом еще выделяют. Да. А они, наверное, у них. долго вы ничего не делали. Дня будет. Да. были на экскурсии в этом возрительном году подарки по недельника с 9 утра мы были там что-то часу дня я увидел там ну сезор 6 а да, это еще плохо и два чувака наобщил огромный цех как бы это был фер 2 вроде бы, и сидят там что-то в карты играют в конце цеха за дикость да да не у депо убили полностью я же просто это депо помню туда пришел с училища все пришел это депо делало на всю западную чпуху, и полиучный ремонт западный шпо хубил все убили мой а будет работать за 10 тысяч да ты грязный черный работать а было бы еще было бы еще чем работать и ставить 20 я вот на Пашу Колю, с соседа Леонидовича в поле Статухи, наезд открыт, добрались в полицию. Понятно, ваша приема на Пашу Колю, железнодорожные готовы к приезду, я буду приезжать в поле Статухи, 20-го ЧК. Было бы чем работать? Да, я говорю, ты снимешь, занесешь в цех, в цеху нету ничего, в лучшем случае, ты ободрешь, по трех и соберешь. На год старше был чувак, ну, на курс старше. После технаря пошел работать в киеву обещали ему помощника, но все удовольствием У нас инструментов нема, формы нема, ни хрена нету Гордился, что ему зарплату 6 тысяч повысили до 10 Уволился, пошел в метро машинист. Думаю, слава богу, метро хотя бы, ну... А? все оставлять Все

три короткие ну красивый забор стало полого